Гірнича добувна та металургійна промисловість є візитною карткою нашого міста. Левова частка, реалізованої підприємствами міста продукції, припадає на цю галузь. Гірники Кривбасу протягом століть роблять вагомий внесок у зростання економічного потенціалу регіону країни. Професії гірника і металурга є водночас найважчими та найпочеснішими. Завдячуючи загартованому, мужньому характеру і відданості справі, металурги та гірники в усі часи були і залишаються прикладом професіоналізму і трудової доблесті. Основу ГМК міста складають низка базових стратегічних для держави, області та кривого ругу підприємств. Серед них північний та центральний гірничозбагачувальні комбінати. На урочистості з нагоди професійного свята металургів і гірників на цих підприємствах побували люди, причетні до зростання їхнього виробничого потенціалу, впровадження на них новітніх технологій, підвищення конкурентноспроможності їхньої продукції. Кривбас – це 50% промислового производства Дніпропетровської області, це 8% промислового производства України. І від сьогодні, як живе страна, як живе Україна. Сьогодні найголовніше – сохранить стабильность в городе, сохранить стабильность в трудовых коллективах, сохранить рабочие места, добиться возможности повышения заработной платы, потому что инфляция очень большая. Я горжусь тем, что сам Горняк и 23 года назад своими руками почувствовал впервые рычаги экскаватора. Понял, что такое большой трудовой коллектив, большая трудовая семья. Криворожане – это особые люди. И дай Бог, чтобы все было хорошо. За последние 7 лет в рамках инициированной нами программы «Город без окраин» предприятия и ГОКи, и, и «Криворожсталь», тоже «Арселор Миттл», вложили более 250 миллионов в инфраструктуру города. Это и Даманский, это и мусорского и проспект Южный, и многое-многое другое. Сейчас поддержка ГОКов и «Арселор наиболее важна, потому что государство сейчас фактически платит только э, зарплаты. А любые другие расходы, которые есть у города, начиная от топлива и заканчивая хотя бы ямочным ремонтом дорог. Это сегодня помощь наших предприятий. Криворог особенный город, и это город, это город завод. Поэтому это наша судьба, это наша жизнь, и нам очень важно сохранить то, что у нас есть. Я всей души поздравляю коллег с Днем работников Міторгійська та до вашої з вашим і моїм праздникам на всіх. Майже 15 тисяч криворізців працюють на розташованих у Кривому Розі гриничозбавчильних комбінатах групи «Метінвест». Нарощуючи обсяги виробництва, ці підприємства посилюють і соціальну відповідальність, інвестуючи значні кошти у модернізацію виробництва та програми соціального партнерства разом із владою розбудовують регіон. Сьогодні ми тут, щоб поздравити лучших С профессиональным праздником поздравить горняков, которые каждый день своим трудом доказывают, что они настоящие патриоты нашей страны. И в это сложное время именно вы показываете о том, что такое настоящий патриотизм. Это не оружие в руках, а это самоотверженная работа каждый день. Каждую минуту. Это помощь нуждающимся, помощь беженцам. И сегодня наша компания как никогда сосредоточена на том, чтобы сохранить самое главное то, что у нас есть, наши трудовые коллективы, наши комбинаты, наши заводы, для того, чтобы у каждого из нас была возможность. Уходить на работу, приходить назад в семью, обеспечить эту семью и с уверенностью смотреть в будущее. Мы продолжаем социально направленность с точки зрения зарплаты. Уже дважды в этом году мы поднимали зарплату. Я думаю, что еще предстоит. И все это благодаря благодаря вам. Благодаря вашему труду. Благодаря вашей любви к родному предприятию, к вашей любви к своей профессии. Поэтому сегодня я хотел бы поздравить вас с этим праздником, пожелать мира, пожелать благополучия, пожелать спокойствия вам и вашим семьям. Сильных и мужних криворисцев витав сегодня с профессиональным святом Днем працівників металлургийной и гирничодобовной промысловости народный депутат Украины Костянтин Павлов. Сегодня невозможно представить жизнь нашего родного города без участия таких крупнейших гигантов горно комплекса, как наша горно металлический комбинат и металлургический комбинат ArcelorMittal. Они продолжают наращивать мощь нашего государства, приближать его в конце концов к европейским стандартам и к европейской жизни, потому что благодаря тем договорам социально-экономического партнерства, которое подписывается в нашем городе между городской властью и э, горно-металлургическим комплексом, реализована масса инфраструктурных масштабных проектов. И, конечно же, в этот замечательный день хочется поздравить всех сотрудников и работников горно-металлургического комплекса, наших горно отдельных комбинатов, металлургического комбината с замечательным праздником, днем э, горняков и металлургов пожелать им здоровья, благополучия. Самое главное, как сейчас а очень актуально, это мира и спокойствия и в семьях, и на территории нашего государства. Пожелать здоровья, благополучия, терпения, выдержки и самое главное, уверенности в завтрашнем дне, то, что мир обязательно наступит и у нас будет европейская цветущая страна. С праздником уважаемых горняков и металлургов. И я уверен, что всегда труд горняков и металлургов будет в почете и востребован. Секретар міської ради Сергій Маляренко вітав гірників північного та центрального ГЗК з професійним святом від імені міського голови Юрія Вілкула та бажав їм щастя і добробуту. Ваш труд прославляє наш город не тільки в Україні, но і далеко за її пределами. А труд, вот іменно в тяжеле, которое сейчас в Україні, он без преувеличення героїчний. І ви, патріоти, патріоти. І своєї колектива, і свого міра, і безперелічення України. Ветерани і молодь північного і центрального ігриничного збагачувальних комбінатів уособлюють спадкоємність ігриницької справи, її доблесть і честь. 34 4 роки родила в житті тобто, З З кабінатом діяльний путь. От були взльоти, були 90 ті років період, в настояще време 5 возрождені кабіна. Традиции те же остались, День металлурга также встречают, трудовые те же успехи также и продолжаются. Мне предприятие нравится, я тут работаю с 2005 года. Начал с помощника машиниста-экскаватора, сейчас работаю машинистом уже лет шесть. Предприятие как большая семья, то есть у нас есть развивающиеся Всякі там програми, то спортивні спортивне міроприяття проводяться на дуже високому рівні. Меня все вистрають і по роботі, і по проведенню сімейного досуга. Керівники Північного та центрального ГЗК, звертаючись до своїх трудових колективів, підкреслювали, що за кожним досягненням їхніх підприємств стоїть велика повсякденна праця кожного трудівника на його робочому місці і дякували їм за їхню натнену працю. Особа благодарність ветеранам Ведь самое ценное, что есть у нас на комбинате, это люди. Это люди и профессионалы в большой буквы. Огромная благодарность вам за ваш бесценный опыт, который вы передаете молодым. За то, что вы высоко подняли флаг Северного горного оботительного комбината. Ну, конечно же, спасибо вам, молодым, которые держат этот флаг высоко над головой. Трудовой коллектив нашего комбината это настоящая команда больших профессионалов, которой любая проблема по плечу. И мы это не раз доказывали. Уже стало доброй традицией рапортовать в Метинвест о досрочном выполнении производственных заданий годовых наших подразделений. И в этом заслуга каждого из вас. Я уверен, что и в дальнейшем мы будем с вами иметь еще очень много побед. Я уверен, что такие черты, как профессионализм, трудолюбие и желание работать еще лучше, будет неотъемлемой чертой каждого цивоковца. Люди, що свої праці створили і примножили славу північного та центрального комбінатів, отримали сьогодні нагороди від групи Метинвест, міської влади та від керівництва підприємств. Естафету поздоровлень гірників продовжили самодіяльні художні колективи палаців культури, комбінатів.